Всем привет! Всем привет! Сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот камин. Ну и давайте начнем. Для этого нам понадобится булыжник. Берем булыжник или любой предмет и делаем 4 на 4 блока. Так вот. Так вот. Потом здесь 4. Ну, можно еще на один продлить. Вот. Вот так вот у нас получается. Потом мы берем просто камень и вот так вот делаем. Потом мы берем железная решетка и ставим ее вот таким вот образом. Так, следующее, что мы делаем, мы убираем здесь землю. И ставим камень нижнего мира. Вот так вот мы таким вот образом его ставим. Вот таким вот. И зажигаем здесь огонь. Вот так. Мы поднимаемся выше, берем камень и вот так вот делаем. Вот так вот. Теперь мы должны поставить вспомогательный блок и вот так вот это все запломбировать. Потом мы берем вот так и вот так. У нас получается вот такой камин, но нам еще осталось сделать вот такую вот штуку. Здесь можно брать любые ступени. И вот такой вот у нас камин получился. Если вам не нравится такой камин, то лучше не делайте, если вам такое не по вкусу. Но мне так нравится. И также к этому к тому сочетается вот этот диван. Сейчас я покажу, как его сделать. Для начала мы ставим как-нибудь вот так вот. Да. Потом мы берем, поворачиваем сюда и поворачиваем сюда. Потом можно еще вот так же. Вот так. Ну, это очень будет сочетаться. Да, если вы живете в доме. Да. Ну вот и все. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока!